Привет. Привет-привет. Короче, столкнулся с тем, что в YouTube нет вообще никакой информации о ремонте рулевого вала на классике. Но разобрав, выспались все у меня во внутренние колечки. Получились всякие повреждения. Короче, люд болтался, руль до безобразия. Просто надоело мне, я его снял. Снял эти все резиночки. Нашел подшипник подходящий, Крафт S. Внутренняя 20, внешняя 37, на миллиметр больше, по-моему, чем вот здесь. Но все-таки заходит здорово. Вот она уже вообще почти что не люфтит. Запрессую и буду пользоваться. Да, кстати, не просто так запрессую. Торопился одеть подшипник, видите, как хорошо сидит. Там внутри я отпилил половину вот такой же вот втулки, ровно половину, чтобы у нас ограничить люфт самого вала. Иначе я запрессую подшипник недалеко, и он у меня, может быть, уйдет, выскочит, нечем будет болтаться. Так что вот и весь ремонт. Скоро поеду запрессую. И будет она мне рулить. Надеюсь, помог всем, кто хотел что-то сделать, не решался. В общем, берите и делайте.